Давайте откроем, пожалуйста, Евангелие от Луки, 24 глава. Евангелие от Луки, 4 глава. 28 стиха по 30 стихи. Если у кого-то есть Библия, там вы будете читать. У кого микрофон? Второй микрофон у кого? Не слышно? Слышно сейчас? Читайте Евангелие от... садитесь где-то и будете читать отсюда. Евангелие от Луки, 4 глава, 28 стиха. Услышавши это, все в синагоге исполнились ярости. И вставши, выгнали его вон из города и повели на вершину горы, на которой город их был построен, чтобы свергнуть его. Но он, прошед посреди них, удалился. И пришел в Капернаум. По 30. Город... По 30. Все, да? Услышавшие это, все в синагоге исполнились ярости. Теперь 42 стиха по 43, пожалуйста, той же главе 4. Когда же настал день, он вышед из дома, пошел в пустынное место, и народ искал его. И пришед к нему, удерживал его, чтобы не уходил от них. Но он сказал им: и другим городам благовествовать я должен Царствие Божие, ибо на то я послан. Я не знаю, слышали ли вы такое или нет, утверждение, что тот, кто хочет стать великим, должен считать о великих. И когда я рос в Африке, в моем доме я находил, между прочим, у меня была интересная история. У нас трагедия в семье случилась, когда я начинал только школу в 6 лет. Ну, кто читал мою книгу, кто знает, о чем речь, я не буду повторять. Но с этого момента, как эта трагедия случилась, уберите вот это, уберите частоты, уберите вот это чувствительность. Вот. После того, как эта трагедия произошла, вы не поверите, что тот человек, кого вы сейчас слушаете, то есть пастор Сандей, до 10 лет не умел считать. У меня как будто разум был заблокирован. Но у нас была такая тяжелая жизнь 6 лет, что я пропадал с бабушкой в лес. Дровы эти собирал, хворосты эти собирали. И только это я знал. И когда уже нужно ходить в школу, я уже ходил в школу, просто автоматически, просто автоматом. То есть АБЦ я даже не мог считать. Оно не оставалось у меня в голове. АБВ. То есть не запомнилось. Год не запомнилось. 6 лет, 7 лет, 8 лет, 9 лет не запомнилось вообще. Не вошло в голову мне. Это такое потрясение, когда происходит. Уже пророчили, что этот человек, этот ребенок никогда не сможет считать. Его надо послать в какой-то технический, чтобы ремесло учить. Надо его снять со школы. Или чтобы он остался в лесу и будет хворост эти собирать дальше. И бабушка не сдалась. И она что-то, меня возила куда-то кому-то. И мне сделали всякие, лечения и так далее. И вдруг открылся мне разум. И я начал считать. Я даже не учил алфавит, я не помню. Но я просто начинал считать и все. Но когда я рос,
в этом доме ко мне я заметил много книг рядом, вокруг. И мне говорили, я всегда это слышал, подобные фразы. Кто хочет стать великим, должен считать о великих. Или должен слышать, или должен считать о великих. Поэтому я начинал считать мой процесс учебы, самообразования, начался с чтения о великих людей. Биографии великих людей. И есть некоторые вещи, которые я заметил в себе, биографии великих людей. Первое, что я заметил, это то, что великие люди почему-то так, после их ухода, ими больше всего восхищаются. Что когда они были здесь, а их незначимости меньше знали или меньше говорили, чем когда их уже не стало. То есть памятники в основном ставят этим людям, как это ни странно, позже, после смерти, больше, чем при их жизни. И многие часто свидетельствуют о том, что мы были рядом, но мы тогда не видели, не знали масштаба. То есть заключение. Современники, какие бы они ни были великими, современники истории, какие бы они ни были умные, какие бы они ни были понимающие, они думают, что они все понимают. Но истина заключается в том, что только когда история становится историей, эти современники начинают действительно себя осознавать. Потому что горы, ты начинаешь знать размер и масштаб горы, когда ты видишь его сдалека. Не когда ты видишь рядом, ты слишком близок, ты не можешь видеть даже вершину, ты даже не. И я всегда возмущался и думал, почему так больно, что эти люди не всегда смогли наслаждались признанием и благодарностью людей. Это первое, что я заметил. Второе, что я заметил, это то, что все великих людей всегда имели плохое начало или трудное начало. И я рос в Нигерии, на своем языке я читал одну литературу, на своем родном языке, которая так и называется это в нигерийский язык, йорубанский язык. Называется так, фраза такая, Омо Atapata. Somebody should be here who understands. Omo Atapata Dide or something like that. Are you familiar with that term? How is it called? Omo Atapata Dide. Yes, so I used to know that, but it's now difficult for me to remember and to pronounce it. Это очень такой фраза, оно необычное, даже в африканском языке, что оно как проза, как поют, как будто поют, как поэзия, вот как поэзия, она, ритм такой, атапата диде, омо атапата диде, то есть такой строится так. Но это что обозначает? Обозначает человек, рожденный в скале. Пророжденный в скале, или как это? Проросший через скалу. Пробившись, сквозь скалу. Пробившийся сквозь скалу. Сквозь. Именно сквозь. Она правильно говорит. Пробившийся сквозь скалы. Что это человек, пробившийся сквозь скалы. Вот, и все великие люди всегда такие. Люди, пробившие сквозь,
пробившийся сквозь скалы. И когда я это проходил эти все трудности, я себе говорил, обо мне так скажут однажды. Обо мне так скажут однажды. Я пробил через эту скалу. Вот я буду тем человеком, о котором буду говорить, вот этот человек, который пробился через скалу. И когда я был сегодня, в этом году в Нигерии, пастор Валентина, в селе, я это упомянул. И я напомнил им об этом. Следующее, что я заметил, читая истории и биографии великих людей, это то, что все признают и восхищаются, насколько они великие и насколько они хорошие. Но тут же всегда находят те, которые что-то негативное находят. Найдите мне любую биографию. Какие бы они ни были великие, найдутся те, которые говорят обратное. Вот это меня постоянно потрясало и поражало. Что неужели не может быть людей, которые просто есть хорошие? Неужели нет биографии? Короче, я вам скажу другое. Я перестал читать биографии по этой причине только. Это меня всегда задело постоянно. Потому что я считаю об этих великих людей. Если 200 страниц, 150 страниц, я уже успел влюбляться в них. А я всегда считаю так, что через каждое слово пропускаю через себя. Может быть, поэтому я и сегодня, и я влюблялся в них. А я считал тогда в течение 2 недели, считал эти все. И я влюблялся в них. И тут начинаю говорить, что его противники говорили, вот кто-то так сказал, вот это. Они этим потом портят все то хорошее, что я уже восхищался. Эти все мои герои опустили на землю перед моими глазами. И я из-за этого перестал читать биографии. Представляете, как бывает? Потому что когда я читал о Черчилле, английский премьер-министр Черчилль, да? И когда я потом слышал о том, что концовку, после того, как он вышел на пенсию, он уже старый человек был. И после того, как он уже трижды послужил премьер-министром Англии, он рыдал по ночам и плакал. Зачем, что такое смысл жизни? И что он больной, и что зачем это все надо было, и что... Представьте себе такое. Ты начинаешь говорить тогда, зачем, может быть, и ты тоже окажешься в это, разные бывают. Или когда ты читаешь за Смит Вигглсворт, который великий муж веры и так далее. А потом в конце тебе говорят, на него было поднято обвинение в том, что он хотел ухаживать за девушку, за женщину какую-то, он так подошел к ней, он это не то, он отрезал, он покаялся, зачем опустить мою веру даже, уже не человека. А потом, когда ты читаешь за Катрин Кулман, потом читаешь, ты уже думаешь, какая героиня, потом начинаешь слышать это все, она такая... Из-за этого я перестал читать биографии. И в моей биографии этого нет, который писали сейчас. Потому что, наверное, оно нужное. Но просто мне лично не нравится. Оно нужное, я понимаю в голове, что нужное, потому что нужно знать одну сторону и другую сторону людей, великих людей, чтобы мы не думали, что они совершенны. Но мне оно так действует на мне нехорошо. Да пишут.
No, abamne еще будут биографии, наверное, написано сотни. Но почему я все эти истории вам рассказываю? Почему? Когда я это читал, эти все биографии, не только принял решение перестать читать биографии, но я, конечно, еще читаю, но уже не так. То я принял другое решение тоже. Я принял решение о том, что я буду так стараться жить, чтобы вот эти противоречия, которые концовку всегда говорят и пишут в каждой биографии, что но его критики говорят, но противоречие, он был противоречащая личность, чтобы это не было в моей биографии, в моей жизни. Я сказал, я так буду жить, чтобы этого не было. Я сделаю всем хорошо. Буду добрый ко всем. Буду принимать всех. Буду поднимать всех. Что не кому будет что-то сказать плохое. Я был наивным. Это потому что это против закона природы. Против закона природы. Я был наивным. Я был наивным. Я был не наученный жизнью. Я был наученный книгой. Я сейчас говорю вам то, что было в детстве. Не сейчас. Это было мои переживания, пока я рос. Но когда я уже стал и начинал это служение, и Бог мне уже говорил о том, что если ты не хочешь быть противоречащей личностью, и если ты не хочешь эти противоречия, то тебе нечего мне служить, тебе нечего тут делать. Собери, уходи. Если ты хочешь, чтобы я ответил твои молитвы, ты будешь противоречащим. Если ты хочешь, чтобы я исполнил мои планы в твоей жизни, противоречия будут вокруг тебя. Если ты хочешь, чтобы ты состоялся в том, к чему я тебя веду, ты будешь противоречащей личностью. Ты не угодишь всем, и, наверное, больше те, кого будут тебя ругать, ненавидеть, проклинать, критиковать, чем, может быть, те, которые тебя будут любить. Поэтому вы, наверное, уже заметили, что я уже по моим характерам, по моим действиям в Украине, я уже, наоборот, уже настолько полюбил противоречия. И настолько уже полюбил драку, что сам лезу в них. Вы, наверное, это уже заметили. То это мне уже не страшно. То есть это на собрании епископов вчера как раз об этом и говорили. Что зачем тебе, зачем это самое? То есть, но я знаю, какую школу я прошел, и как Бог, как они хотели быть, чтобы не были противоречащими. Но сама жизнь и Бог меня научил, что нельзя стать личностью в этой земле, не быть противоречащим. Невозможно стать личностью, не быть противоречием. И невозможно стать состоятельным человеком и успешным человеком без антагонизма. Поэтому я и хочу читать проповедь сегодня на эту тему, на такую тему. Enduring the glory and the reproach. Enduring the glory and the reproach. Как это перевести на русский? А? Yes. А? Вот озадачил ты переводчик. Я вам скажу, что если сам не перевел, вы так быстро не переведете. Enduring. Претерпевая славу и поношение. Вот так. Претерпевая
претерпевая славу и поношение. Претерпевая славу и поношение. Сначала задумайте об этом названии. Еще раз, как называется это название? Претерпевая славу и поношение. Претерпевая. Именно и претерпевая, и то, и другое. Претерпевая славу и поношение. Моя жена задает вопрос, неужели можно претерпеть славу? Я говорю, вот именно об этом будет проповедь. Поэтому вы сидите там, а я здесь стою. Вот об этом мы и говорим. Что специально говорим, претерпевая. Итак, никуда не денемся, друзья. Когда мы говорим о великих людей, и о людей великого успеха, и великой буквы, великого достижения, в основном то, что приходит нам в голову, это их слава. Но я вам скажу, что за последние 2 недели первый раз в моей жизни я задумал о том, что эти люди все, которые мне хлопают, приходят ко мне сейчас, поддерживают меня очень сильно. Обнимают, целуют и говорят, пастор, мы вас любим и так далее. Когда мне особенно тяжело, последние 2 недели, 2 или 3 ко мне в мысли пришли такие слова, что вы даже не представляете, как я вас завидую, что вы никто, по сути дела. Так хорошо быть никем. И так тяжело быть пастором Сандея. Пару раз были такие мысли у меня, но я потом сказал, нет. Выдержим, вытерпим. Претерпевая. Представьте себе, с одной стороны пастор Сандей. Я был в таких кабинетах на этой неделе, о котором вам, наверное, и не снится, что можно там побывать. Та слава. Такие люди мне открывали двери на этой неделе, что я и не мыслил, что я мог с ними вообще встретиться. Но одновременно, что меня туда повел, в эту славу. Поношение и послабление. Не к епископам, я говорю, другим местам, где я был. Поэтому, когда ты уже принимаешь и получаешь эту славу все, тебя вкусает со всех сторон. Ты уже не замешаешь, что это слава. И славу тоже надо уметь претерпевать. В основном слава рождается именно в муках. Поэтому надо уметь славу претерпевать. Как много людей хотят быть Юлией Тимошенко или Виктор Ющенко или Черновецкий Леонид или кем-то на их место быть. Но я вам скажу, что незавидно, если вы будете проходить те пути, которые они проходят. Когда я разговаривал с людьми,
И мне лично в лицо говорят, генералам всем дали указания и говорят, вы тут ни при чем. Говорят ребятам, верующим, вы тут ни при чем. Между прочим, если вы знаете кого-то, на кого давят, чтобы дали показания, и они не хотят, пускай они приходят ко мне или кому-то дадут нам, потому что мы будем отбивать это дело. Короче, когда ребятам говорят, генералы все бегают и говорят, что пускай кто-то даст показания, мы вас отпустим, ничего не будем. Только надо Сандея поймать. Только дайте показания на нем. Только это. Только вот вам ничего не будет. Только. И когда генералы все города работают только на это, вам хочется думать, боже мой, кем легче быть? Наверное, легче быть какой-то Васе там в зале. И я посмотрел на автобусы. Автобусы наполнены людьми, которые никто даже не знает, что они существуют на свете. Я говорю, боже, как хорошо так жить, что никто даже не знает, что ты существуешь на свете. Но это не наша участь. Это не моя участь. Моя участь другая. Мой удел быть освободителем, значит, надо мне выдержать все и вытерпеть все. Причем и славу тоже. Мне потом рассказывали о том, что пешки или петкам или никому не нужны. Нужно, чтобы, когда кто-то совершает преступление сейчас, надо завести это и закончить на каком-то крупную рыбу. Мне говорят, вы даже не знаете, какой ваш статус в этой стране. Вы даже не знаете, какой вы угроза. Вы даже не знаете, как все в кабинете все вас боятся. Эти люди, которые я даже не знаю, что они, я даже не думал, что они знают, что я живу, что я жив, что я вообще существую здесь. А они мне так говорят, открывают дверь, говорят, это сам Сандей. Вы даже не понимаете, кто вы. А я даже не в курсе. Я думал, какой-то парень. Это Сандей. Пастор Сандей. Оказывается, они по-другому видят. Угроза страшная. Что я владею людьми, я владею технологию, управление массой. То, о чем мечтают все политики, то, о чем мечтают все СБУшники, все КГБисты. Этот владеет. Но к чему я говорю? Классно быть великим. Классно быть успешным. Но не забывайте, что это вы восхищаетесь их славою. Не забывайте, что они проходили их долины, их боли, поношения также. Но я вам скажу разница в чем. Поношение длится очень коротко, вот так. Но она настолько неприятна, но слава длится на всю жизнь. Поэтому слава все равно всегда лучше. Слава все равно всегда славная. Но когда мы говорим, что люди известные или люди великие, то, чего мы восхищаемся на самом деле, не их славу мы восхищаем, а мы восхищаем их выдержанность, их терпение, их способности пробиться, выдержать, стать кем они стали. Мы восхищаемся на самом деле их поношения, которые они вынесли. Те страдания, трудности, которые они вытерпели. Вот когда мы хлопаем, когда великие люди заходят, это мы действительно преклоняемся перед их жертвой. На самом деле это то, что происходит. Мы это не знаем, народ это не знает, но это на самом деле вот это есть то, чему мы аплодируем. Что да, вы великие, потому что вы это прошли. С Иисусом тоже было то же самое. Иисус стал великим, потому что Он больше, самую великую жертву принес. Он умер за нас.
Não do avoca com umers a nas yemu nada tuji bila plati senu velishie da je еще прижизне. И в этом 28 стихе Евангелие от Луки мы это видим, что когда и услышали Иисуса, все люди исполнились яростью. Вы знаете, что такое ярость? То, что мы сейчас переживаем, то есть надо уметь проходить ярости людских. И великие люди все должны это пройти. По каким бы ни были причины. Кто-то скажет, но он заслуживает. Но вот почему я не люблю читать эти все биографии, где эти все говорят. Но не важно, заслуживает, не заслуживает. Но проходи это. Пока ты сам не побудешь в шкуру таких людей, не спеши бросать камни. Потому что когда ты попадешь отсюда, ой-ой-ой, как ты будешь умолять, чтобы тебя никто не бросал в камни в это время. Все великих людей, верующие, неверующие, в христианстве, в миру, они всегда, чтобы вы знали, есть люди великого гонения, трудностей, противостояния и противоречия. И не случайно, что наш Господь Иисус, его хотели выбросить из города. Пару раз его хотели вообще со скалы или с какой-то вершины, хотели вообще его бросить на смерть. Но у них не получилось. Но тут же в этой главе, допустим, где исполнились яростью, хотели, посмотрите, 29, и вставшие выгнали его вон из города и повели на вершину горы, на которой город их был построен, чтобы свергнуть его. Это такая ярость была настолько. Наверное, я что-то подобное переживаю в эти дни. Только не физически, а вот ярость также самая сила, деструктивная. И только благодарю ему, что он мне доверил честь пройти путь, который он прошел, путь, который апостолы прошли. И просто по стопам бить. Какой грех он совершил? За что он заслужил такое поношение? Заслуживал. По-моему, на Сына Божьего никто ни на что не укажет. Не найдет компромата. Дело не в компроматах. Дело в законе природы. Величие рождается сквозь скалы. Еще раз это скажу. Величие рождается сквозь скалу. Или скалы, или скалу? Скалу. Сквозь скалу. Величие рождается сквозь скалу. Поэтому будут противоречия, будут гонения, будут неприязни. Поэтому те из вас, которые хотят и желают быть такой, как я хотел быть. Помните, я сказал? Я сказал, обо мне так не напишут. Не буду противоречить. Все я буду принимать, что он хорош. Только если ты хочешь остаться внизу. Но если ты хочешь стать тем, кем Бог тебя поставит, то даже если ты будешь крестьяна чистый, ты не будешь чистый Иисуса. Ты не будешь святый Иисуса. Даже если ты будешь святой, больше некуда. Даже все равно это будет. Это будет. Поношение, гонение, посрамление. Почему? Потому что вы на пути к славе. А слава не приходит само собой. Слава самой не приходит. Слава не ходит в одиночку. Слава ходит с болью. Слава ходит с поношением. У славы есть подруга.
И эта подруга называется гонение, пострамление и боли. Поэтому нужно уметь претерпевать и то, и другое. Слава не идет без боли. Слава всегда сопровождается болью. Поэтому Филиппийцам 4:12 Павел говорит, готов жить, рад жить и в избытке, и в недостатке. То же самое. Не только в финансовом достатке. Я всегда это раньше рассматривал как финансовым. В изобилии или в нехватке. Или как там написано? Нехватка или недостатке. В изобилии или в недостатке. Но не только именно финансово или материально речь идет. Речь также идет о том, что каждый и всякий служитель Божий должен быть готов заявить в любое время, что я доволен, и я готов, как там написано, я умею жить и в славе, и в поношении. Слава, поношение, они идут параллельно. И нужно уметь так сказать. Каждый из нас должен уметь готовиться к тому, чтобы вести такой образ жизни. Не только славу. Итак, примите от пастора Сандея не только умение наслаждаться славой. Примите у меня не только умение радоваться, что кто-то носит вашу сумку, или кто-то вам открывает машину. Умейте принимать от вашего лидера и выживать, и терпеть, и претерпеть не только славу, но и поношение людских. Научитесь этому. И просите благодать и для того, и для другого. И для благодати, и для славы, и для поношения. Каждый настоящий муж Божий должен уметь это пройти. И с каким достоинством мы проходим такое определение величия мы принимаем. Тем достойнее мы проходим наши гонения, тем славнее наша слава. Тем достойнее мы проходим наши поношения, тем ярче сияет наша звезда. 1 Коринфянам 4 глава, 8 по 13 стихи. Читайте, пожалуйста. 1 Коринфянам 4, 8 по 13 стихи. Да, только в микрофон. Поэтому хочу вам сказать, то, что ваш пастор проходит, очень просто. Можно было сказать, потому что он грешнее всех. Да, грешный. Но, скорее всего, не грешнее всех. Даже если грешнее всех. Это участь всех великих реформаторов, апостолов и вообще великих людей. Вы уже пресытились, вы уже обогатились. Вы стали царствовать без нас. Но если бы вы и в самом деле царствовали, чтобы и нам с вами царствовать. О чем здесь речь идет? Павел говорит своим членам, да, те, которые его посчитали, ходили за ним, что вы живете, вам хорошо. У вас нет таких проблем, потому что вы за мной идете. У вас какие-то проблемы свои есть, но это у вас ласушки. И он говорит за себя, что вы можете царствовать, но я себе не могу такое позволить. 9 стих. Ибо я думаю, что нам, последним посланникам, Бог судил... Там слово посланникам написано апостолам в оригинале. Что и нам, последним апостолам.
Бог судил быть как бы приговоренными к смерти. Наверное, вам не уже не надо вам рассказать о себе тут. Один к одному. Приговоренный. Нас приговаривают к смерти каждый день. Потому что Эти мы... гвозди пронзают руки, ноги, голову, что хочешь. Дальше. Потому что мы сделались позорищем для мира, для ангелов Именно то и слово. человеков. Позорищем. Это же не случайные слова, это все. И апостолы все, это их участь. Настоящим апостолам. Так что это нормально. Надо просто уметь принимать. Надо уметь принимать. Надо уметь претерпеть эту славу. Но вместе с это поношение. Но вместе с этим они апостолы. Слава. Апостол Павел. Слава. Но параллельно с этой славой идет вот такая. Так что, братья, то поношение, которое вы думаете, вы получаете от жен, когда ты настоящий апостол, но поношение жен, это ласушка, давай, глад. Это объятие, это как это, как вам сказать, это утешение. Это проще всего терпеть. Да, дальше. Мы безумны Христа ради, а вы мудры во Христе. Визидок чего? Люди их посчитают безумными. Вы слышали мое свидетельство вчера? Хорошо. Безумный Христа ради. Я вчера свидетельствовал после моей встречи с епископами. Безумный. Дальше. Мы немощны, а вы крепки. Вы в славе, а мы в бесчестии. Пойдите в Invictory, там сейчас задают мне вопросы. Просто посмотрите на выступление членов церкви, верующих. Конечно, вы мудрые, а мы безумные, Христа ради. Конечно, вы царствуете, а мы позорище. Конечно, класс, мы безумные, а вы мудрые. Конечно, мы немощные, а вы крепкие. Да, конечно, вы в славе, а мы пускай мы будем лучше в бесчестии. Да. До 13-го. Даже до ныне терпим голод и жажду, и наготу, и побои, и скитаемся. До этого еще не дошли мы. Так что есть куда расти. И трудимся, работая своими руками. Злословят нас, мы благословляем. Гонят нас, мы терпим. Вот почему я сказал, что вы можете выступать, но я не буду. Рик Рейнер, нечего сказать. Благословляем. Шиловский от меня не заявление. Если зададут вопросы в интервью, отвечу, но выступления не будет. Пусть вы можете иметь право на это, но апостолы так себя не ведут. 13. Хулят нас, мы молим. Мы как ссор для мира, как прах, всеми попираемый до ныне. Кому не лень сейчас попирает Сандея, да? И класс. Бог меня поштил. Поставил в одной категории с великими. Посчитай, вы узнали, что такое считать за ссор, да? Вот Бог вам дал возможность увидеть, что значит, когда человека может считать за ссор. История делается в ваше время. И но в этой истории кто-то пропадает, кто-то и не замешает, потому что он критикует, он ругает, он комментирует, он не заметит, он не успел заметить, что история. Но мы имеем с вами шанс быть частью истории.
Павел достойно это прошел, поэтому для нас это нормально. Мы еще до Павла не доросли. Мы должны тоже благодарить Бога, что Бог дает нам возможность всякое уничижение, смирение. Но Павел остался счастливым служителем. Павел остался сильным служителем. Я хочу вам заявить, что с этой ситуацией я и наша церковь мы видим сильнее, счастливее, это нас не сломит. Только очистит, но не сломит. Вы видели, как я танцевал сегодня? Дьявол, я не знаю, что дьявол должен делать, чтобы сломать. Я думаю, что Бог, наверное, смотрит и говорит то же самое, как он говорил Иову. Что дьявол, ты уже трогал и то, и другое. Вот, а я и горжусь. Пусть каждый из нас станет человеком, кого Бог может гордиться. И сказать, что ты сделал все свое хуже, а он от меня не отречется. Танцует, посмотри, как он танцует. А ты, дьявол, попробуй потанцевать. Не получится у тебя слуха нет. Повода нет, уже оттанцевался. Слушайте, тем больше страданий во плоти, тем больше славы Господь доверяет. 2 Коринфянам 12, с 9 по 13 стихи. 2 Коринфянам 12, с 9 по 13. Не бывает славы без поношения, без боли, без страдания. И тем больше их, тем больше славы. Слава приходит больше, когда ты больше претерпляешь. Да, пожалуйста, слышь. Но Господь сказал мне: довольно для тебя благодати моей, ибо сила моя совершается в немощи. И потому я гораздо охотнее буду хвалиться своими немощами, чтобы обитала во мне сила Христова. Посему я благодушествую в немощах, в обидах, в нуждах, в гонениях, притеснениях за Христа, ибо когда я немощен, тогда силен. Я дошел до неразумия, хвалясь, вы меня к всему принудили. Вам бы надлежало хвалить меня, ибо у меня ни в чем нет недостатка против высших апостолов, хотя я и ничто. Признаки апостола оказались перед вами всяким терпением, знамениями, чудесами и силами. Ибо чего у вас недостает перед прочими церквами? Разве только того, что сам я не был вам в тягость. Простите Спасибо. мне такую вину. Но Господь сказал мне: довольно для тебя благодати моей, ибо сила моя совершается в чем? Не слышу. Была сила у нас? Да. Было влияние у нас? Да. Бог мне сказал: вы провозгласили это год влияние Царства Божьего. Что ты ожидаешь? Влияние не придет без скандала. Слава идет с поношением. Вот, это все, он мне говорит, это все поношения, это все скандалы, это все худые новости создают платформы, на которой потом слава ляжет. Вот это и есть подлинное влияние. В каждом кабинете, даже неверующие в России мне пишут, что даже неверующие на улице уже говорят о Сандее. Это Бог создает платформу. Пока говорят плохо, но потом будет за что говорить хорошо.
sila usовершается в немощи. Немощь наша сейчас, это только физическое, видимое. Но духовное Бог меньше вырабатывает. Бог наращивает меньше. Бог силу строит в внутреннем человеке, пока наша плоть немощная. Мне сегодня говорили о том, что нужно объявить 40-дневный пост. Может быть, по-разному. Кто-то сухой, кто-то шестичный, кто-то по вечерам будет. Это самое. Но что нужно, 40-дневный пост. Уже началось, конечно, уже. Нисколько прошло с этого. И я думал, что нужно это делать. Но я не буду его объявлять как общенародное, как бы обязательное. Просто как по желанию. Или цепочку можно потом сделать, да. Давайте сделаем цепочку. Мы потом на лидерском или где-то организуем. Надо цепочку сделать на 40 дней. Но каждый тоже может себе как хочет. Гораздо охотнее буду хвалиться своими немощами. Почему? Потому что он знает, что через эти немощи сила Христа по-другому не приходит. Сила Христа чтобы сила Христа обитала во мне через эти немощи. Запомните, сила Христа не обитает в человеке без немощи. Это мне кто-то звонил и дал пророчество. Пастор Джон, он связал меня с каким-то пророком в Африке. Он никогда меня не видел. И тот говорит, что он находится в 7-дневном посту, и они 1000 человек, тоже, или 20, они молятся. И он начинает мне рассказывать все, что здесь происходит в Украине. Все. И рассказывает, почему это происходит, то, к чему это, и чем это закончится. Вот вчера и позавчера. И говорит о том, что эту фразу, что такая сила потом высвободится. Такая сила потом сейчас будет действовать. После этого, что это оказывается, что через немощь, через эту мясорубку, через это все уничтожение рождается мощь для того, что Бог хочет через нас делать завтра. То есть мощная сила Христа будет проявляться через нас. Я думаю, что завтра, наверное, до того, как мы закончим, я как раз кусочки некоторые из этих пророчества, что Бог обещает делать с нами, вам прочту. Чтобы вы в курсе, что Бог не дурак, Бог не глупый. Бог в курсе, что Он допускает. И эти немощь, Он говорит, что я буду хвалиться ими, потому что Он знает, что чем это всегда заканчивается. Что немощи рождаются что-то невероятное. Иначе оно не рождается, по-другому не приходит. Посему я благоденствую в немощах, в обидах, нуждах, гонениях, притеснениях. Вот это все предпосылки к силе Божьей. Пишите это себе. Что приносит силу Божью? Вот что приносит силу Божью. Немощь, обиды на вас, нужды, гонения, притеснения. И все это порождает в вас силу Божию. Когда я немощен, тогда я силен. Они толкают вас к Богу, эти вещи. И если они толкают вас к Богу, значит, в это время рождаются перед Богом, в общении с Богом, присутствие Бога. Ваши немощи позволяют вам покориться Богу. И там взамен рождается сила Божия. Почему нужно научиться претерпевать и славу, и немощь, и поношение? Потому что и то, и другое, если не умеют претерпевать их, имеют потенциал уничтожить вас. Вы знаете, как я уже говорил в начале, первый раз в моей жизни, это раньше у моей жены это появлялось.
Теперь это у меня появилось, что, слушай, зачем есть служители по всему миру, кому живут во всех странах, зачем мне эти войны каждый день и так далее? Я, наверное, может быть, действительно лучше мне жить где-то себе спокойно, где никто мне вопросы вообще не буду задавать. И где я буду вообще только и на ура, я буду все носить. Я думаю, может быть, действительно плевать на это. И чтобы они знали, что вообще тебе, тебе не нужно 1000 лет. Но я говорю, нет, это плод, нет. Это плод. То есть, искушение приходит ко всем. И я просто вам делюсь с вами чуть-чуть из тех вещей, которые нужно было мне преодолевать, побеждать постоянно. Но если я убегу от этих поношений неприятностей, не родится во мне то, что Господь хочет совершить через меня. И мне важно эту проповедь считать, потому что и вчерашняя проповедь, или позавчерашняя проповедь, потому что когда это все будет происходить, история, и когда эта вся сила начнет проявляться, чтобы вы знали, что да, нам говорили. Второе место Писания, которое мы читали у Иисуса, Евангелие от Луки 4, 42 по 43. С одной стороны, в этой же главе его хотели выгнать с горы. Но уже в конце этой главы, что хотели с ним делать? Хотели поймать его и сделать его царем. Он уже от них убегал. Так, эта глава и закончится с нами. В нашей пользу также. Сейчас хотят нас побить камнями. Однажды придет, когда мы будем упросить их, но нас не трогать, а они за нами будут гнаться, чтобы сделать царем, как Иисуса. Спасибо за внимание.